Ночью море кажется особенно тяжелым. Оно лежит вокруг как тьма, без конца, без звука, только ритмичные удары волн в борт и редкие скрипы корпуса напоминают, что судно еще движется. Экипаж рыболовного судна уже привык к этим звукам, к этим бесконечным ночам, где время будто перестает существовать. Но эта ночь была другой. Она шла следом за серией таких же пустых, безрезультатных дней. Сети, заброшенные десятки раз, возвращались обратно пустыми или с единичной рыбой. Молчание стало привычным. Даже шутки на палубе стихли. Вместо смеха — усталые взгляды и тяжелые вздохи. Каждый час без улова был как удар. Это не прогулка. Это не экспедиция из любопытства. Это работа, от которой зависит все. И долги, и кормление семей, и шанс выйти в море снова. Никто не говорит об этом вслух, но каждый понимает. Один неудачный рейс, и следующего может не быть. Капитан молчит дольше всех. Он опытен, знает, как справляться с давлением. Но в его взгляде блестя напряжение, которого раньше не было. 2 раза он выходил на мостик, смотрел в черноту горизонта, будто ждал знака. Его пальцы медленно сжимали металлический поручень, пока глаза не сузились в решении. Он отдал приказ. Резко, без обсуждений. Взять курс дальше на юг, туда, где редко кто рискует рыбачить. Это была авантюра. Место, где нет конкуренции, но и нет гарантий. Двигатель завыл чуть громче, судно рванулось вперед. Команда молчала. Некоторые переглянулись, но никто не спорил. В этот момент всем стало ясно. Начинается совсем другая часть рейса. Но никто не знал, насколько далеко зайдет этот путь и что за ним скрывается. Район, куда направлялось судно, не значился ни в сводках о промысловых зонах, ни в списке популярных маршрутов. Он был просто белым пятном на картах рыбаков. Не потому, что его не знали, а потому, что его избегали. Слишком удаленно, слишком непредсказуемо. Глубина там меняется резко, дно странное, и погода может меняться за минуты. Но именно поэтому капитан и выбрал это место. Он знал, в таких водах еще остается шанс на улов, которого хватит, чтобы спасти рейс. Путь туда занял почти сутки. Ближе к вечеру второго дня горизонт опустел окончательно. Ни одного судна, ни одного отражения на радаре. Только небо, холодная синяя гладь и слабое покачивание корпуса. Наступила тишина, которая звучала громче, чем любой шторм. Экипаж напряженно ждал. Капитан, казалось, стал другим. Он ходил по палубе молча, иногда глядя на поверхность воды, как будто пытался услышать, есть ли здесь хоть кто-то под этой гладью. Решение бросать сети было принято без обсуждений. Ребята действовали быстро. Опыт делал свое дело, никто не терял времени. Когда первая сеть ушла в воду, сердце у всех замирало. Не от страха, а от надежды. В такие моменты человек чувствует себя маленьким, но цепляется за каждую возможность. В этот раз они бросали сети не просто в воду, они бросали их в неизвестность, океан молчал. Но долго он молчать не собирался. Когда лебедка начала тянуть сеть обратно, все заметили это почти сразу. Сопротивление. Необычное. Тяжелое, грубое, словно сеть зацепилась за само дно. Механизм заскрежетал, металл под натяжением начал вибрировать, а на палубе раздались крики не страха, а возбуждения. Сердца забились быстрее, все бросились к борту. Кто-то стал помогать тянуть, кто-то подготавливал площадку для выгрузки. Вес сети был неописуемым. Казалось, она тянет судно вниз. Но когда первые волокна показались над водой, стало ясно, сеть не порвана, она наполнена. И не просто рыбой, чем-то большим. Когда ее, наконец, подняли и сбросили на палубу, раздался глухой хлопок. Волны рыбы вывалились наружу, блестящие тела зашевелились под ногами, наполняя все пространство звуками. Люди кричали, смеялись, поднимали руки вверх. Кто-то схватил одну из рыб, рассматривая ее вблизи. Это было настоящее чудо. После дней тишины, жизнь, шум, вес. Сеть отцепили и сразу принялись за вторую. В этот момент никто не говорил, но все чувствовали, они нашли то, что искали. Но никто не знал, как долго это продлится или чем закончится. Следующие 2 дня были похожи на безумие. Каждая новая сеть приносила тонны рыбы. Люди не успевали разгружать ящики. Хранилища заполнялись, часть рыбы начали складывать прямо на палубу. Смех, команды, мокрые лица, усталые руки, радость была почти пьянящей. Такие рейсы случаются раз в жизни. Все работало как по маслу. Команда сработалась до автоматизма. Никто не жаловался на усталость, хотя спали не больше пары часов. Даже самые молчаливые улыбались. После многих неудачных выходов этот рейс стал их шансом доказать себе и остальным, что море все еще дает, если его правильно просить. Никто не вспоминал о первых днях, словно все плохое стерлось, только результат имел значение. Это был рекорд, такого улова никто из них не видел за последние годы. Даже старший помощник, выходящий в море с юности, сказал, что не видел таких объемов с конца 90-х.
Казалось, удача пришла навсегда, но море редко дарит без расчета. Оно умеет удивлять, но умеет и забирать. На третий день в тишине утра над водой раздался глубокий вдох. Кто-то обернулся, и сердце замерло. В нескольких десятках ярдов от судна из воды показалась темная спина. Капитан вышел на мостик с биноклем. Он долго смотрел, прежде чем произнести «кит». Через несколько минут стало ясно. Не один. Киты подплывали ближе, грациозно, медленно, как движущиеся горы. Их появление вызвало волнение на палубе. Люди бросали работу, бежали к борту. Кто-то впервые в жизни видел этих гигантов. Они двигались рядом, будто изучая судно, не проявляя агрессии. Один раз один из китов даже прошел под судном, вызвав дрожь корпуса. Эти минуты никто не забудет. Это было не просто зрелище. Это был контакт с чем-то древним, сильным и бесконечно спокойным. Моряки замолчали. Киты кружили рядом еще некоторое время, а потом ушли в глубину. Все снова вернулись к делам, но внутри каждого осталась странная легкость. Как будто море сказало «я здесь». Но говорить не значит предупредить. Когда было принято решение возвращаться, казалось, что худшее уже позади. Судно забито доверху, рыба сверкает в ящиках, а лица людей впервые за долгое время расслаблены. Капитан стоял у штурвала с видом человека, который выполнил свою задачу. Он знал, что нужно торопиться. Груз слишком ценен, чтобы рисковать. Испорченная рыба — это не просто убытки, это катастрофа. Но море решило иначе. Сначала небо просто потемнело. На горизонте начали расти тяжелые облака. Ветер усилился, и корпус судна заскрипел. Волнение росло быстро. Через час волны начали подниматься с силой, к которой рыболовное судно не было готово. Море стало рваным и грубым, как будто под ним кто-то проснулся. Ходить по палубе стало опасно. Капитан дал команду крепить все, что может слететь. На экранах радаров начало маячить ядро шторма. Прямо по курсу. Пробиться сквозь него означало сыграть в рулетку. Один удар волны, и судно может потерять управление. После короткого совета капитан отдал приказ изменить курс, обойти бурю с запада. Это значило потерять еще 2 дня, но никто не спорил. Их жизни были важнее даже самого ценного улова. Все понимали, они снова возвращаются в неизвестность. Только теперь ставки стали вдвое выше. Обход шторма дался нелегко. Волны остались высокими даже на периферии бури. Двигатель ревел почти без остановки, корпус судна бился о воду, как пробка. Пальцы белели на поручнях, лица стали мрачными. Даже самые разговорчивые члены экипажа молчали. Запас пресной воды начал сокращаться. Продовольствие тоже. Все, что можно было, экономили. Даже смех стал редким. На 3-й день обхождения буря осталась позади. Но людей вымотало до предела. Каждый шаг давался с усилием, мышцы болели, а одежда давно пропиталась морской солью. Некоторые начали терять аппетит. Кто-то уже не вставал без команды. Даже рыба, которую они с таким трудом поймали, теперь вызывала не радость, а раздражение. Спасало только одно. Небо начало проясняться. Море стало ровнее, и горизонт снова открылся. Капитан объявил, что до берега осталось не более суток. Это стало единственной мотивацией двигаться дальше. Люди оживились, кто-то начал убирать палубу, кто-то грозил приводить себя в порядок. Снова появились разговоры. Казалось, спасение уже близко. Но, как часто бывает в море, главное происходило не впереди, а под водой. Утром на горизонте появилась тонкая тень. Сначала не было понятно, что это. Потом кто-то крикнул «Земля!». Весь экипаж сбежался к правому борту. Там, вдалеке, на фоне неба, вырисовывался клочок настоящий. Берег. Шум поднялся мгновенно. Крики, хлопки по спинам, облегченный смех. Впереди еда, вода, отдых и разгрузка. Дом. Кто-то сел прямо на палубу, просто чтобы отдышаться. Но не все поддались всеобщему восторгу. Один из моряков, парень молчаливый, но внимательный, продолжал смотреть не вдаль, а вниз, в воду. Его взгляд задержался на чем-то у самого борта. Он прищурился. Поверхность слегка колыхалась, но среди нее двигалось нечто. Тело. Темное, продолговатое. Сначала он решил, что это дельфин. Они сопровождали судно уже не раз. Это не удивляло никого. Но что-то было не так. Это существо не плыло уверенно. Оно двигалось с усилием, будто каждое движение давалось тяжело. Парень шагнул ближе к борту, и в этот момент сердце его сжалось. Он заметил тень, тянущуюся от хвоста. Опутанное тело. Сеть. Над палубой снова повисла тишина. Радость исчезла в одно мгновение. Когда вся команда собралась у борта, стало ясно. Перед ними не просто дельфин. Это было измученное существо, выбившееся из сил. Его движения были рваными, он то поднимался, то почти замирал, словно борясь с чем-то невидимым. А потом они увидели сеть.
Старая, темная, изношенная, не из их арсенала. Судя по виду, она давно дрейфовала в воде, став смертельной ловушкой. Капитан вышел на палубу, глядя вниз. Он ничего не говорил. Никто не говорил. Пауза затянулась. До берега-то сутки. Их вода почти закончилась. Вернуться назад значит потерять драгоценное время. А значит подвергнуть опасности все. Улов, судно, жизни. Несколько секунд длились как вечность. Потом капитан коротко сказал: «Поворачиваем». Его голос прозвучал так, будто выбора не было изначально. Просто в какой-то момент стало ясно, что другого решения быть не может. Судно медленно разворачивалось. Дельфин плыл рядом, почти касаясь борта. Его тело все так же дрожало от напряжения, но он не исчезал. Он словно ждал. И в этой тишине на палубе зародилась мысль, которая сначала была неуверенной, почти глупой. А что, если он подплыл не просто так? Рядом с бортом дельфин держался удивительно близко. Он не убегал, не пытался нырнуть, хотя мог бы. Казалось, он чувствовал, что здесь ему помогут. Но судно не было подготовлено для такого спасения. Оборудования не хватало. Один неверный шаг мог причинить ему вред. Поэтому капитан пошел на отчаянный шаг использовать рыболовную сеть. Та самая, что принесла им весь улов. Ее сбросили в воду аккуратно, медленно. Дельфин не отреагировал испуганно, напротив. Он будто позволил себя направить, он не сопротивлялся. Когда сеть сомкнулась вокруг него, он оставался неподвижным. Его движения были слабыми, но осознанными. Подтянуть сеть оказалось непросто. Она была тяжелой, да и животное уже потеряло много сил. Но в какой-то момент дельфин оказался на палубе. Люди замерли. Никто не шевелился. Он почти не дышал. Его кожа была влажной и теплой. Двое сильнейших удерживали его осторожно, стараясь не причинить боли. Старший на палубе достал нож и начал разрезать сеть. Это заняло минуты. Волокна были прочными. Несколько раз дельфин дернулся, но быстро снова замирал. Когда последний виток сети сполз с хвоста, животное издал короткий звук, словно вздох. Потом он начал двигаться. Они проверили его. Ран не было, только следы борьбы. Через минуту дельфина опустили в воду. Он исчез, растворился в глубине. На палубе снова наступила тишина. Но теперь она была другой, как будто вместе с ним в океан ушло что-то важное. Когда судно вновь взяло курс к берегу, внутри экипажа чувствовалось что-то новое. Не облегчение, не удовлетворение, а скорее тишина с оттенком чего-то странного. Люди молчали не потому, что устали, а потому, что думали. Каждый по-своему прокручивал в голове решение, которое они только что приняли. Кто-то думал о потерянных часах, кто-то о взгляде дельфина. Никто не сомневался в правильности поступка, но ощущение важности случившегося не отпускало. Капитан не выглядел расстроенным. Он стоял на мостике, наблюдая за горизонтом. В его лице читалось нечто среднее между тревогой и уверенностью. Он знал, что только что было сделано нечто большее, чем просто спасение животного. Это было что-то человеческое, настоящее. Некоторые члены экипажа стали рассказывать, что видели, как дельфин двигался почти сознательно, не в панике, как другие раненые звери, а будто с пониманием. Кто-то вспоминал, что он не сопротивлялся, когда сеть накрыла его. Один из самых суеверных матросов тихо пробормотал: «Он знал, что мы поможем». Обычно на судне после поворота к берегу все расслабляются. Но теперь все словно застыли в каком-то ожидании. Море снова стало спокойным, двигатель работал ровно, но воздух оставался плотным, будто нависала туча, которой не было видно. И тогда, как по команде, один из матросов снова подошел к борту. Матрос, все это время молчавший, вдруг заметил изменение цвета воды. Он указал вниз, и снова все начали собираться. Поверхность темнела, как будто под ней что-то двигалось. И действительно, из глубины появилась тень, за ней вторая, третья. Через пару минут стало ясно, это дельфины, но теперь не один. Целая группа, их было больше десятка. Они двигались синхронно, медленно, без резких движений. Они не прыгали, не играли, они будто наблюдали. Некоторые подплывали почти вплотную к борту, потом уходили в сторону, это было странно. Обычно дельфины появляются и исчезают, эти оставались. Судно продолжало движение, и группа плыла рядом. Несколько раз один из дельфинов выходил вперед, будто прокладывая путь, потом возвращался обратно. Поведение их было таким слаженным, что это начало пугать. Люди не знали, как реагировать. Кто-то решил, что они просто сопровождают корабль. Кто-то, что это совпадение. Но спустя 40 минут стало ясно, это не случайность. Один из дельфинов, тот самый со следами от сети, выпрыгнул из воды прямо у носа судна. Он был свободен, сильнее, чем раньше. Его хвост рассекал воду уверенно. Это было как знак. И именно тогда капитан начал замечать изменения на радарах. Что-то приближалось спереди, не буря, но нечто беспокойное.
Капитан сбросил скорость. На экранах появилось плотное пятно. Вода в этом районе была неспокойной, будто что-то клокотало под поверхностью. Глазом это было не разглядеть, расстояние еще слишком большое. Но дельфины уже отреагировали. Они начали двигаться вперед быстрее, а потом резко сместились вправо, вернулись, снова ушли. Как будто показывали «не туда». Капитан колебался. Могло быть все, что угодно. Водоворот, резкое течение, плотная группа водорослей, мусора. В любом случае, идти туда было рискованно, особенно с перегруженным судном. В этот момент дельфин вновь выпрыгнул, точно в сторону, которую они только что показали. Потом снова. Это было слишком четко, решение далось быстро. Капитан повернул штурвал, изменив курс буквально на пару градусов. Судно пошло мимо опасной зоны. Прошло около 15 минут, и вода в том месте, где они должны были пройти, вдруг начала вспениваться. Поток поднялся из глубины, словно из ниоткуда. Он был быстрым и плотным. Такое течение могло бы ударить судно боком, дестабилизировать ход. С тем грузом, что у них на борту, это могло закончиться трагически. На палубе повисла мертвая тишина. Даже скрип металла звучал громче обычного. Теперь никто не шутил. Никто не пытался объяснить поведение дельфинов логикой. Все смотрели за борт, пытаясь понять, что только что произошло. Следующие 2 часа дельфины не покидали судно. Они двигались вровень с ним, не отставая ни на метр. Иногда один из них, всегда тот самый, подплывал ближе к носу, будто проверяя курс. Такое поведение никто из моряков не видел за всю карьеру. Даже старшие члены экипажа молчали. Никто не хотел делать выводы, но каждый чувствовал это что-то большее. Когда опасный участок остался позади, дельфины один за другим начали исчезать под водой. Один, второй, третий. До тех пор, пока не остался только один. Он прошел вдоль всего борта, на мгновение появился в зоне видимости почти каждого, а потом исчез. Капитан смотрел на горизонт, не отрывая взгляда. Он знал, что там берег. Осталось несколько часов пути. Но внутри было не ощущение победы, а что-то другое. Как будто это не они спасли дельфина, а дельфин спас их. И именно в этот момент рация на мостике ожила. Сначала сообщение было нечетким. Шум, помехи. Потом сквозь треск прорвался голос «Береговая служба». Судно, шедшее курсом рядом, попало в беду. Проблемы с двигателем, попало в мощное течение. Координаты почти те же, куда направлялось их судно до смены курса. Капитан вслушивался в голос на рации, и по его лицу было видно, он понял. Это было то самое место. Если бы они не свернули, не задержались, не развернулись ради того дельфина, они бы были там. И никто не знает, чем бы все закончилось. Когда он передал эту информацию экипажу, реакция была странной. Никто не удивился. Некоторые переглянулись, кто-то просто кивнул. Ощущение, что все происходящее — это не цепочка совпадений, а что-то спланированное, усилилось. И тут с носа судна донесся звук, заставивший всех обернуться. Прямо перед корпусом на поверхность воды снова вынырнул силуэт. Мгновение и исчез. Тот самый дельфин. Последние мили до берега прошли без происшествий. Море снова стало спокойным, будто после всей бурной симфонии океан решил сыграть последнюю, самую тихую ноту. Но на палубе не было смеха, не было обычной суеты. Даже усталость теперь ощущалась иначе. Все, кто стоял у поручней, кто сидел на ящиках, кто курил в тени рубки, думали об одном и том же. Не о рыбе, не о прибыли. О том самом моменте, когда все могло пойти иначе. Каждый шаг по палубе отдавался в голове как эхо. Если бы не остановились, если бы прошли мимо, если бы не дельфин. Но никто не говорил это вслух. Море не любит громких слов, оно предпочитает тишину. Берег показался быстро. Дома, пристани, крановые конструкции. Все выглядело привычно, но воспринималось будто впервые. Как будто вернулись не из рейса, а из другой жизни. Судно пришвартовалось, как всегда, по протоколу. Но никто не торопился сойти на землю. Стояли, смотрели на воду. Искали в глубине ту самую тень, силуэт, движение. Он не появился. И в этом была особенная сила. Не увидеть, а почувствовать, что связь осталась. Когда началась разгрузка, в порту сразу заметили объем улова. Рабочие удивлялись, завидовали. Такое количество рыбы здесь не видели уже давно. Но экипаж «Золотого наслаждения» не спешил праздновать. Даже капитан, обычно спокойный, говорил тихо. Ему все еще звенело в ушах от тех моментов, что не укладывались в рациональное объяснение. Позже, когда он зашел в офис администрации порта, его уже ждали. Представители береговой службы были немногословны, но по тону ясно, разговор важный. Они сообщили, что судно, попавшее в аварию, подало сигнал бедствия примерно через 3 часа после того, как «Золотое наслаждение» изменило курс. Их координаты совпадали почти идеально.
Повреждение корпуса, потеря управления, срочная эвакуация части экипажа. Если бы рядом не оказалось других судов, итог был бы фатальным. Капитан молча кивнул. Его пальцы слегка дрожали. Когда он вышел обратно к своим, глаза команды сказали ему все, что нужно было знать. Они поняли. Все до единого. Вечером, когда разгрузка завершилась, команда впервые за долгое время собралась вместе. Без команды, без задач. Просто с горячим чаем, тишиной и короткими фразами. Разговоры были неспешные, будто каждый слово взвешивал. Один матрос вдруг сказал: когда он лежал на палубе, он смотрел прямо в меня. Кто-то другой вспомнил, как дельфины указывали путь. Третий признался, что весь обратный путь не мог отвести глаз от горизонта. Эти слова не требовали ответа. Это были не факты, это были чувства. И чувства в море значат не меньше логики. Все, что произошло, стало для команды чем-то большим, чем просто серия событий. Это стало частью них самих. Слишком многое совпало, чтобы называть это случайностью. И даже те, кто не верил в знаки, теперь молчали. Прошло несколько дней, судно готовилось к новому рейсу. Все было как обычно. Проверка снаряжения, заправка, загрузка провизии, но что-то было иначе. Люди работали внимательнее, убирали за собой быстрее, проверяли сети тщательнее. Оборванные куски снастей не бросали за борт. Складывали, чтобы утилизировать на берегу. Никто этого не обсуждал, это просто стало нормой. И в первый день нового рейса, когда золотое наслаждение вышло в открытое море, вдалеке на поверхности воды снова появились дельфины. Они не подплыли близко, просто двигались на горизонте, то появляясь, то исчезая. Экипаж замер. Все молчали, просто наблюдая. Это повторялось и в следующие выходы. Не каждый раз, не в одних и тех же местах, но достаточно часто, чтобы все заметили. Иногда они плыли рядом несколько минут, иногда просто мелькали вдалеке. И всякий раз, когда это происходило, на палубе воцарялась та самая тишина. Не гнетущая, а уважительная. Однажды в очередной ночной вахте один из матросов стоял у борта, вглядываясь в воду. Луна отражалась в темной глади, и казалось, будто под ней ничего нет, но вдруг он увидел движение. Сначала слабое, едва заметное, потом силуэт, он узнал его сразу, тот самый дельфин. Он двигался свободно, сильно, уверенно. Несколько секунд и исчез, матрос не позвал никого. Просто стоял и смотрел, как волны расходятся кругами. Он знал, это не случайность, это ответ. Ни словами, ни действиями, просто присутствием. Когда команда собралась позже, никто не рассказывал эту историю в деталях. Но все знали, они чувствовали. И это чувство осталось с ними надолго. Оно стало частью их понимания моря, его характера, его памяти. С тех пор каждый выход в море был другим, каждый взгляд за борт внимательнее. Каждое движение сети осторожнее. Потому что они знали, океан помнит. Он может быть жестоким, равнодушным, но он способен ответить на добро. Не всегда сразу. Не всегда так, как ты ожидаешь, но в самый нужный момент обязательно. И когда кто-то на берегу спрашивал их: что самое ценное вы привезли из рейса? Они не говорили про рыбу, деньги или удачу. Они вспоминали взгляд того, кто плыл рядом, и понимали, это был их главный улов.